Привезли на ремонт амортизатор Mercedes Sprinter 906 кузов, шток на 28, внутри все развалилось, направляющая втулка, полностью все болтает, поршень сношен, видимо, клапана тоже, тонный клапан, шток. Сейчас будем искать запчасти. Так, какой бы магазин позвонить? Так, что мне тут друг скинул? Так. Нажмите 1. Выбрать конкретный магазин компании. Нажмите 2. Автосервис Лал-Авто. Нажмите 3. 0 нажимаем. Лал-Авто, магазин автоаксессуаров, добрый день. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Не подскажете, вот у меня амортизаторы, да, Mercedes Sprinter 906 кузов, комплектующие нужны. Шток, клапана, поршень, цилиндр. Вам надо в магазин автозапчастей. Давайте я переключу, сейчас скажу. Добрый день. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Не подскажете, вот у меня Mercedes 906 кузов, да, мне, амортизаторы, в общем, развалились, мне нужны комплектующие, то есть шток, поршень, цилиндр, клапана, донный клапан. Есть такой у вас, нет? Амортизаторы подвески? Да. Ну, они у нас в сборе продаются, комплектующих никак нет. Комплектующие никак не это самое, да? И даже не привозят вообще. Нет, не бывает, всегда только в сборе были. Не подскажете, почем самый дешевый амортизатор? На 906 кузов, на Mercedes. На перед? Да, передний, ага. Рублей за штуку, самый дешевый. 3100 рублей, да? А какая фирма? Фирма Ашика, Италия. Итальянский, да? Ну это нормальный принцип, как бы я ставил такие, да? Качество достойное. Как бы, и берут их, да? Беру, да. Угу. Спасибо большое. Пожалуйста. Вот так вот ремонт не удался, зато есть новые.